Камин из старинного кирпича. Кирпичу больше 100 лет. Это подача воздуха в зону горения будет, да? Вот это дроссельная заслонка. То есть подающийся воздух будет перекрываться вот этой заслонкой. Ну, это провода. Вот здесь вот будут светильники. Это задвижка поворотная. Дверь панорамная, кратки, польская. Вот. Все, кирпич старинный. Интересно, вот, пожалуйста, вот клеймо. Розенберг, Бобруйск. Кирпичу больше 100 лет. И такие вот есть следы интересные, кошачьи. Есть еще, короче, след. Вот рука отпечаталась, ну следы от пальцев, да, брали кирпич сырой. А вот пятка. Ребенок лет в районе 10. Вот следы кошачьи. И, ну, опять же такие штампованные. И наверху вон там есть след собаки. Задавайте вопросы, обязательно отвечу. Пока. Топливник весь из шамотного кирпича. Воздух в зону горения будет подаваться через вот эту щель. Здесь и здесь. Еще будет заделываться. Швы будут еще фуговаться. То есть это не окончательная кладка. Это сделана специально пустошовка, чтобы потом, когда придет время, зафуговать.